У нас по законам образования, не помню, больше слав. запрещена какая агитация, проведения в школе учреждений и садиках. Вы, Кирилл, должны познать. Вот хотели поставить в этот социальный вопрос в нашей организации, от экспертной комиссии. На основании чего были вывешены стены. Мы вчера общались с департаментом образования. У них нет никакого распоряжения, ничего. Есть распоряжение, написанное там 30 я где сказано о том, что как бы они просят школу, также больницы и прочее предоставить в обязательном порядке место для размещения информации областного совета. Данное распоряжение, насколько нам известно, я вчера общался с заместителем департамента образования города, они в этих ничего не знают и знать не знали до нашего прихода. Прошу прощения, я Они идентичные все, Стены следующие. Смотрите, на том же основании, что сказал, и территориальные каналы раскручивают. А что это председатель партии? Можно, да, я всегда еще это говорил. Вот в продолжении этой темы. Значит, был такой, нету никаких просьб. Есть наказ, есть доручение. Никаких просьб. Никто никому с просьбами не обращался. Есть доручение, подписанное у додом, да, непосредственно. Доручення на... на цілу типу організації. Так, так озвучите, да. так, Доручення про організацію виготовлення та розміщення інформаційних стендів обласної ради. Перше, підготовка та затвердження проєкту інформаційного стендів обласної ради. Відповідальність Калушин, ГРЕЗ. Термін виконання до 15.08.2013. тоже интересные даты изготовления. Изготовка дней. Они висят недавно. Они висят максимум 10 дней, как они висят. Ну, больше. В... Ну, где? В Китале 10, 12 дней. На Левобережном. Нет, они изготовлены. Изготовка – затверждения затверждение параллельных объектов на территории области для размещения информационных стендов в областной РАО. ГРФ. Забезпечення виготовлення провеційних стенів обласної ради та здійснення, здійснення передачі, заклади освіти, науки, лікувально-профілактичні заклади обласної ради всіх рівнів надання медичної допомоги, установи пенсійного фонду України, підділення Укрпошта на території області, відповідальних, порушення, контроль за проведенням. Размещение информационной стены в областной раде. пенсионного В общем, все вот эти все, которых ей надо повесить. Это... Речь идет о том, что я понимаю, они могут говорить, что это информационный стенд областной рады. Значит, не... Уверяю вас, это рекламный стенд. Это рекламный стенд, который рекламирует одного человека. И уверяю вас, вот в школах вчера была проведена это... работа во многих, не только Андреем. Общественная молодежная организация, еще рядом других товарищей, во всех школах повисли эти стенды. Значит, проведено еще, еще проведено исследование, я их называю маркетингом, ну, социологически. В школе никто из учеников, ни один ученик из опрашивания, было прошло в каждой школе где-то по немного, по 30 человек, ничего не читал. Но все видели фотографию лысого дяди, это я вам всем расскажу. Да. Вот я хочу сказать, тут есть еще обращение у Дона к шановному Ивану Ивановичу о том, чтобы он везде все это разместил. Я думаю, шановный Иван Иванович Куличенко, конечно, не возражал против размещения. Я предлагаю от нашей комиссии составить вымол. Да, я, Вы Вы я добавлю, что нет такого приказа, нет. но действительно, сообщили, что мне сообщили, было непосредственно заложено, и что? Не обязали приехать, потому что прятку за бестлендами. Кому-то приехать, это район развезло, логистика, не знаю. Но... Хорошо, тем, давайте что... сделаем таким образом. Сегодня от нашей комиссии подготовим конкретный запрос. За чьи деньги делались эти бестлендами?